United Group. Дети мои в сборной страны, мы работаем с серьезными спортсменами. С пластинами Power Strips я столкнулась абсолютно случайно. Мы не пользовались такими вещами, по старинке лечили все свои травмы. Но тут волей случая эти пластины оказались у меня в руках. И неожиданно дали огромный результат. Мальчик, который тренируется, является членом сборной России, ему 14 лет, его зовут Голубев Александр. На постановочном моменте новогодней сказки, шоу, серьезно травмировал колено. Большое повреждение, гематома, опухоль, большой отек. Все наши методы, которые мы раньше применяли, они не давали результата. Тут была возможность попробовать пластины Power Strips. Мы наклеили пластины ненадолго, на ночь. И сразу же был видимый результат, неожиданный. Ушел отек большой, ушла синева и краснота, остались мелкие розовые сосудики. И результат, конечно, был неожиданный. Болевой синдром ушел, колено имело нормальный вид. И ребенок мог участвовать в этой сказке и, как любой акробат, показывать трюки, показывать работу парно-групповую и индивидуальную, прыжковую свою технику.